Я не буду подробно вдаваться в факты, которых а, предостаточно. Того, как Евросоюз а, совершенно неподобающе, неприемлемо ведет себя а, в связи с тем же инцидентом с Навальным. Это заявление о том, что целых пять стран Евросоюза а, установили истину, поэтому ваши попытки попросить у нас предоставить а, факты а, того, что а, позволило нам к этим выводам прийти, они возмутительны, вы нам не можете не доверять. Знаете, я уже тоже говорил, что был такой существует великий актер и губернатор Шварценеггер, который в своих киновоплощениях играл такого жесткого парня, и всегда, когда кто-то пытался выразить сомнение, он говорил: "Траст мне, верь мне". Но, ну, ну все-таки я ему верю больше, чем Евросоюзу, который сейчас пытается взять это за правило. Опять же, за правило именно не в рамках международного права, потому что мы это по Навальному хотим, чтобы Евросоюз и Германия тоже выполняли международное право. Есть конвенция о помощи по уголовным делам, общеевропейская конвенция, протоколы к ней. Мы к ним взываем. И просим Германию выполнить ее обязательства по этим международным правовым инструментам. А Германия нам в ответ говорит, вы знаете, у вас международные права, а у нас правила. А правило такое, что если вы нам не верите, то вы сами виноваты. Поэтому еще раз, я очень надеюсь, что мы все-таки... У нас всегда было чувство собственного достоинства последние 20 лет. Но те люди, которые отвечают за внешнюю политику на Западе и не понимают необходимости взаимоуважительного разговора, наверное, мы должны просто на какое-то время э, перестать с ними общаться. Тем более, что вот Усула фон дер Ляйен заявляет, что с нынешней российской властью э, геополитического партнерства не получается. Так тому и быть, если они этого хотят.